4, 5. Ну что, такое? Ну явно, что там больше. На тот угол смотреть надо вон. Это 5. Заметь. 6. 7. Вот такое. И то это еще маловато. 7, 8. Вот такое вот, 16 метров. 16, это добавить надо будет в той длине, это же озеро идет. А я сейчас туда выйду на эти 16 метров. Здесь я как-то шел, коров пас и видел, ходили куропатки с своими цыплятками. Или даже уточку я видел, не помню сейчас. Да все стояли в камышах. 2. Пойдем. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. А тут смотри, как барсук изрыл. 10. Все-все барсуки изрыли здесь. 11. 20. Тут воды вообще никогда не было, проход был. Вообще, коров гоняли. Да. 35. Смотри, какая канава все еще поскотина. Зайди на канаву, покажи их там, глубина ее. 100 лет с лишним назад. Сколько? 35 сказали? А? Не знаю. Ну, то есть, каждый покос вот так вот траншею рыли, чтобы границу сделать. Как в Библии сказано, птицы издают голос свой среди ветвей. Ну, тут заканчивалось.
березка засохла сразу, засыхает, вернее, рядом с водой. Переизобилие влаги. Какой он длинный отрожек-то с водой стоит тут. Сходи туда до края, узнай сколько. Вот сюда вот, во. Мери. Рукавички надевай. Володя пошел мерить дальше от рожек. Сегодня 23 июня. Вот мы решили все свои водоемы замерить. Ну, у меня руки трясутся, поэтому так. Там он другой отрожек, тоже другой отрожек пошел. Как-то называю названия этих лесов там были. Уток тут много нынче. Что значит вода? Мне из Канады писали, а вода у вас есть? Есть. Говорит, все вопросы даже ставить не надо, все снято. Если вода есть, все, значит, есть. А вот воды нету, это плохо. Вот он, линия на той стороне, высоковольтная линия идет. Их видно даже. Ну, вот так. Я не могу поймать Володю в створ, где он идет. А, его и нет, он в канаву, в ложбинку зашел. Я глаза-то поднял, теперь вижу. Березки, все, что попало под воду, все пропадает. Вот он, Володя, появляется. Там уже воды мало, но я потом все это расширим. Какая есть здесь 30 метров. Все на это. Обернулся на Потеряевку. Это Ося Устинова. Домик никак не достроит. А там красный черепицей. Кажется, видно Алешин дом. Все здесь знакомо. Тут мы пасли. Тут прошло мое детство на поле. Все травы знали. Я знал, если столько гнезд, никто не знал, наверное, из наших. Наблюдал. Сусликов ловили тут.